Та-да-да-дам, прикол. Это моя Кариночка. Угадайте, что это? Всем привет, я на работе, на кухне. Это я чай пила. Скоро уже домой. Время, 9 час вечера. Тут моя сумочка, пакет. Это я ходила на второй перерывчик. Вот. Приду домой где-то уже около 10 будет. И завтра 31 у нас, как я и говорила. Приду и буду делать треску, тушить. Если хотите, вам покажу. Вот. Такие дела. Говорю тихонечко, потому что, чтобы никто сюда не пришел. Все. Давайте. До встречи. Я уже иду. Поднималась по лестнице. Хочется вдохнуть. Воздух холодный. Толком не вдохнешь. Сейчас забегу в Сбербанк. Сниму Кариночке подарок. Деньги. Отец послал. Наконец-то. Иду, когда я спросила. Ну ладно. Вот. И пойду домой готовить треску. Быстренько потушу. Что там, полчаса, наверное, и готово. Гарнир, конечно, хотелось бы пюрешечку. Но у меня картошка куплена на другое. Не знаю. Может купить, завтра докупить еще. Все равно пойду за авокадо. Короче говоря, вот такие дела. Оказывается, фокуса-то не было. Я иду лялякаю, показываю вам, ага. Ну ладно, как уж было. Я прибежала, купила, забежала в Магнит 4 шоколадки, лаваш, молочко, картофан. Достала, значит, рыбу. Достала треску. Вот, что еще? И покажу вам, что мне подарила. Танечка мне подарила вот такой красивейший магнитик с зайчиком. Подарила вот такой красивейший пряник, но он у меня раздавился. Видите, поотваливалась от зайчика пряник. Шикарный пряничек. Вот. Потом это подарили на работе вот в таком пакетике. Подарили 3 конфетки вот таких. Ну, чисто символический. Такой магнитик маленький. Календарик с машиной. Машину, значит, купим. И вот такого зайчика. Это конфетка. Сейчас я буду делать пюрешку. Я еще купила бананы в Магните. Бананы положила. Что еще я купила? Что я еще купила? Не помню. Что я еще, может, что-то купила. Не помню, честное слово. Налила себе кефирчика клубничного. Разогреваю плиту. Сейчас буду чистить картошку. Ой, как тепло, я замерзла. Сейчас на пюре поставлю картошечку, потом займусь рыбкой. Так, ну что, картошечка, это перчик, на пюре варится. Тресочку я нарезала мелкими кусочками, вот такими небольшими. Вот она у меня обжаривается чуть-чуть. И сейчас я буду кидать на нее лучок. Лучок вот так вот.
Кариночка вообще нагреться не любит. Ну, лучок я добавляю. Сейчас я закрою крышечкой. Посолю сейчас лучок. Посолю, чуть-чуть сахарку добавлю. Немножко волью водички и буду так тушить. Так, картошечка все сварила. Сейчас буду снимать и взбивать блендером. Я всегда пюре взбиваю. Сюда я добавила, значит, сметанки грамм 150-160. Перчика, сольки. Все это у меня сейчас тушится. Пюре уже готово. Ты эту рыбку, наверное, доченька, не будешь. Она с луком. Пюрешечка готова. Рыбка тушеная, трясочка с лучком. Простое вкусное блюдо со сметанкой в сметанном соусе. Смотрите, какая вкуснятина. Готово. Маслица сливочная. Да, на сливочном маслице, без грамма растительного. Сейчас будем кушать. Кариночка будет есть свою картошечку с тыквой. Я буду пюре и треску. Красная рыба. Кусочек я отрезала на салат. Эту разделала на 2. И она тает. Не знаю, засолится ли хоть. Я сегодня не показывала, что это. Фух. 1 час ночи. Сейчас мы поужинаем. Хочется кушать. Хочется ужасно спать. Завтра мне рано вставать. Буду засаливать рыбу утром. Лишь бы не забыть. Самое главное. Вот. И пойду на работу. С работы прибегу. И будем с Кариночкой крутить суши. Делать салатик. И я, конечно же, зайду в этот перекресток. Какие-то глаза как разные. А, тут все размазалось, понять не могу. Думать, что такое? Вот, зайду в магазин и, короче, посмотрю. Вообще засыпаю, просто засыпаю. Спать хочу. В голове уже. Так, я голову не покрасила. Краску не купила. А хотела. Сегодня мыла голову. Голова быстро пачкаю. Все, наверное, жареным пахнет, пареным. Завтра я работаю до 6, благо с 10. Но вставать мне надо пораньше. Потому что я выхожу уже в 9:15. Ой, вся размазалась, ладно. Вот такой коротенький мини-влог. Так что пока-пока. До завтра. Всех с наступающим. Кариночка сказала: мама, как же так? Тарелки-то не снимешь. Это Кариночкина картошечка. А это мое ресторанное блюдо. Пюрешка и треска. Ну и чаек у нас. Все. Кушаем. Смотрим что-нибудь дорамское, корейское, корейское. Пока-пока! И снова здравствуйте. Ой, так, сегодня я пришла, Кариночка украсила. Я красива. Конечно, она украшала тут везде на стену. Больше 4 Но так как мы не у себя дома и ничего прибить не можем, у Кариночки все поотваливалось. Все, что она поприклеивала. Да, очень красивые огоньки. Далее Кариночка сделала тут такой уголок. Котик. Вот это то, что мы купили, елочку. Я бы завтра, конечно, вам показала. Думаю, ну вдруг эта елочка, все, кипарис этот не выдержит до завтра и засохнет. Котенок прелестный. А вот это, та-да-да-дам, прикол. Это моя Кариночка. Угадайте, что это? Это рождественские носки на камине. Висят. Вот. Рождественский носок на камине. Пусть не камин, но все же. А я включала камин. Да, там вот горел у Кариночки камин.
И потом цветомузыка вот тут блестела. Вот Кариночка сделала красиво, были подушки. Все очень красиво было. Вот, так что не знаем мы. Прошло 2 часа. Завтра мы, наверное, не сможем принести сюда стол. Он, наверное, не пролезет с кухни. Если пролезет, попробуем, то принесем. Нет, тогда будем 2 стула и как-то... И эту тумбочку, может, притащим, да. Ну, как вы оценили мою доченьку? Как вам рождественский камин с носками? Красивенько, мне все нравится, умница. Все так красиво, и тут убралась. Молодец, ягодка моя, спасибо. Отвернулась, не хочет показываться. Мы поели, я еще банан слопала. Пюре обалденное с этой рыбой, это просто что-то невероятное. Вкуснятина, попробуйте, сделайте и обалдеете, как в детском садике. Хотя лук я не люблю, рыбу тоже так себе. Но обалденно. Кариночка не стала, говорит, воняет луком. Все, вот теперь все. Пока-пока, спокойноки.